Сегодня попробуем отремонтировать погружной насос NPD 900D Bright, фирмы Bright. Проблема в чем? Насос гудит, но не вращается. Выглядит примерно так. Вращение лопастей. Будет видно, нет? Не наблюдается. Отключаем насос и разбираем. Вот насос раскрутили. Достаем потихонечку. Так. Чтобы у нас винты не потерялись, надо их куда сложить. Так. Насос. Дальше разбирается. Так, двигатель вытаскивается из корпуса. Ну, примерно как-то вот так. Так. Воняет, как будто он перегретый. Он полчаса у меня, вернее, час-полтора часа работал в колодце, откачивал воду и перестал качать. Ну, здесь вот вода. Внутри конденсат. Сейчас будем смотреть, что можно сделать дальше. Значит, отсоединил конденсатор. Проверяем его по прибору. Семь и 8. Переполюсовываем. 7,8. Конденсатор полностью исправен. Так, сейчас проверим обмотки. И вместо вот этих вот ненадежных соединений на алюминиевую втулочку сделаем соединение пайкой с изолентой, как полагается, чтобы убрать все лишние течки. Делаем паечку. И заматываем изолентой. К сожалению, синей нету. О, да. Это беда, это не изолента. О, блин. Так, ладно, где-то у меня есть усадки. Сейчас попробуем на термоусадочке, если найду. Это был ящик у меня. Все для пайки. Куда я его засунул? С этим ремонтом не помню. Ладно, сейчас найду и вернемся. Нашел я синюю фэншуйную изоленту, но забыл прозвонить двигатель, так что сейчас прозваниваем двигатель.
обмоточки. Что нам покажут обмотки? Так, с конденсатором тут понятно. Ничего не понятно. Так, что у нас черный провод даст? Показывает 18 Ом. Что-то много. О, так он еще и оборванный. Зашибись. Так может все дело в этом, что нет контакта? Ну-ка. 17 Ом. Так, ничего. Так, ничего. На корпус утечки нету. Но это радует. Так. И у нас вот этот провод. Где сеть? Сеть. Вот это должна быть масса. Это же оно. Оно. Два Ома. 1. О, 0. Вот все как должно быть. Так. Проверяем. Еще раз. Утечек нет. Все, сейчас все спаиваю, пропаиваю и изолирую, и потом включаемся. Короче, сделал пайку полностью все. Но вот что мне во всем этом не нравится. Мне не нравится то, что обмотка, на которую соединяется конденсатор, то есть вот эта вот пара, не звонится, не звонилась. Видимо, где-то обрыв. И вот, собственно, запах из корпуса тоже говорит о том, что, скорее всего, был он перегрелся. То как он мог перегреться, если он охлаждается водой? То есть вот эта часть насоса находится в воде. И, собственно, от этого он и охлаждается. Вода холодная. Вот так-то вот он, собственно, работает. Но стоит его только чуть-чуть подтолкнуть. Очень плохо. Ну как внутри оказалась вода, конденсат воды. Вот он прям, вот он сколько вот лежал, он так и не просох. Откуда она просачивается? Попробуем подтянуть. Так, как бы вскрыть этого пациента? Тут что, завальцовано и заварено, да? Судя по всему. Туда, вовнутрь фиг попадешь, да? Так, плоской отвертки нет у меня под рукой. Вроде как что-то такое. Да, это все сварено, развальцовано и проварено. Судя по всему, контактной сварочкой. Нет, не подлезешь туда никак.
Если только сточить вал, бурт этот и посмотреть, как оно там устроено. И проверить мои гипотезы. Но это мы потом как-нибудь сделаем. Вскрытие показало, что пациент умер от вскрытия. Всем счастливо!